Весенние дни, когда оживает природа, мы острее всего ощущаем и понимаем, как прекрасно жить. Это мирное небо, эти счастливые, радостные лица. Это жизнь, за которую мы в неоплатном долгу перед теми, кто отстоял независимость нашей... В подростковом клубе ⁇ Современник ⁇ песенный фестиваль проходит уже второй год подряд. Здесь в одном зале собралось много артистов со всего города. Профессиональные ансамбли, вокалисты-любители и начинающие артисты спели о мире, войне, нелегкой судьбе солдат и, конечно же, любви. Сцены призывали помнить великий подвиг наших дедов, ведь наверное нет в Украине ни одной семьи, которую бы не коснулась война. Зрители плакали, слушая проникновенные строки о войне, будто своими глазами видели страшные картины 39-45 годов. Поздравить зрителей и выступающих пришли депутаты городского совета Ирина Попова и Владимир Безверх. Мы мальчишками 40-х годов иногда нам писали в школах стишки себе. Я вспоминаю такой стишок. Я по свистку не рвался смерть а атак, И при луне я не ходил в разведку, Но я хотел бы тоже, точно так, Взять в руки автомат и трехлинейку. Понимаете, тех времен... Спасибо. Директор подросткового клуба Татьяна Смолянинова рассказала, что этот фестиваль – значимое событие для современника. Ведь важно, чтобы не прерывалась связь поколений и молодежь помнила о подвигах стариков. Получается так, что проходят просто концерты городские к 9 мая, а нам бы хотелось бы, чтобы собрать людей, которые любят петь им ну, негде выступать, потому что мало, может быть, сейчас в данное время концерты проходят. И много песен 9 мая, есть песни старые о войне, и есть уже много написанных новых песен. Поэтому мы решили повести такой фестиваль, собрать певцов нашего города Бердянска, именно вокалистов. Есть профессионалы, есть просто любители. И вот на втором фестивале у нас принимает более 50 человек в этом концерте. В основном у меня томатика военная, потому что мой отец пою под поэтому я когда пою, кое когда плачу, называется. Вот. И через слезы выражаю свои чувства и свои таланты. Мы народные песни, а у нас любимые очень веселые. Это любимые. Ну и грустные есть. Вот про победу сегодня будем петь. Будем про шинель петь. У нас очень дружный коллектив. Очень мы любим петь.